Ми з вами у парку Шевченка у самісінькому центрі Києва. Тут напроти величного корпусу університету триває скульптурно-мистецький проект, який компанія Київстар. ...творила в рамках всеукраинского соціальної программы «Спілкування заради майбутнього». Тож запитаємо у відвідувачів і перехожих, що вони думають з цього приводу. Это очень красивые скульптуры. Я думаю, сюда людям нажили очень много труда, и это производит большое впечатление. Картина такие семейные, красивые, хорошие. А гипсовые игрушки очень, хорошие, очень красивые и гениальные. Там не знаю, как они додумались, чтобы э, разговаривали они? Я думаю, что это вообще он, очень трогательно, когда раздается голос из скульптуры, И он очень искренний. И мне кажется, ну, вот так, как я воспринимаю, у меня просто э, много чувств, которые, которые вызывают они. И что действительно нужно задуматься о том, что детям наше мало общения, что нужно больше с ними разговаривать, больше с ними играть жить Нужно просто стараться, просто любить детей и все. Деток надо убить. Я хочу что мама со мной занималась. Дети, они очень общительные. Действительно, сейчас родители очень много работают, и не все могут уделить внимание детям. Родители родителями, но все-таки больше, конечно, с ними хочется чем-то делиться глубоким. Но ну и когда делишься, слушают сейчас, то, конечно, приятно. Я думаю, что с родителями можно говорить обо всем, что угодно, о чем, чем хочешь. Можно рассказывать проблемы, можно рассказывать про оценки, про все можно говорить с родителями. Общение – это небольшая часть воспитания. Там же куча множества их как бы подталкивания к тому, что он должен сделать, там давание правильных, то есть игрушек, книжек, то есть, то есть, то есть ну, какие-то правильные общества его направлять. Ну, я думаю, что в будущем, в будущем я когда-нибудь вспомню про эту, про эту выставку про эту акцию. Спілкуйтеся больше со своими детьми.